Ребята, я каждый раз не верю, что это счастье снова произойдет. Я в ракете. Сейчас нужно будет проверить колесики. Что-то, возможно, гудит в колесиках. Значит, внутри все должен быть порядок, потому что свежее маслице у меня залито. Сделано в Гамбурге, Shell. И куплено в BB. Ну, ясен пень. У нас, как говорится, все, что не купишь, может быть разлито в мытищах. Да и не только у нас. Конечно, 21 век планировался как век космоса, а получился век наебки. Ну да ладно. Как говорится, не критикуй, да сохранишь настроение себе и другим. Еду я сейчас в Капотню, в замечательный автосервис, в котором я уже был в 2020 году, и мне там делали бамперы. Очень хорошо сделали и очень за сходную цену. Так, ну чё? Хорошо. Прекрасно. Все, вылезаем. Мест еще полно свободных для парковки. Все нормально. Короче, это моя дорога в рай. Вон, ждите, пока я проеду. Сам я еду, поняли меня? Вот до чего доводит самовозвеличивание человека. Знаете, какие тошнотворные формы это принимает? Знаете. Это теперь все знают. Сворачиваем. Это у нас какая улица? Хрен знает. Это тоже бульвар называется. Я еще раз повторяю, что в моей жизни есть только один бульвар. Бульвар Чивайна.